Атлантик 5, сталь. Радиусная стеклянная дверца, красивая, с шелкографией идет. Декоративная полочка для прогрева. Сталь достаточно толстая у печи. Прям вот чувствуется надежность. Верхнее подключение, заднее подключение и система подачи воздуха извне. Двойная стенка. Все есть. Удобная ручка. Открывается очень мягко. Механизм у них у ABX хороший. Запирание двухточечное с двух сторон, сверху, снизу. Система чистое стекло. Вторичный дожик, футировка. Ну, молодцы, перчаточку кладут в ящик. Кстати, чугунная толстовая решетка. Две подачи воздуха. Одна, вторая сверху, снизу. Зольный ящик. И отдел для инструментов. Дверь, кстати, с доводчиком.